Всем привет! С вами Аристократ и Ларри. А это наша рубрика о фигурках, в которой мы рассказываем вам про классные фигурки от разных производителей. Ну, сегодня, наверное, опять будет фигурка от твоей любимой компании Three, да? А ты что-то имеешь против? Нет, ничего, просто за окном зима, снежок, скоро Новый год, а там, кроме ядерной пустоши, ничего-то и нет. Ну, а с чего ты взяла, что в ядерной пустоши не может быть зимы? А что, может? Может. И пример тому фигурка Франк Бот Снайпер и его помощник Снипи. Какой классный! Да, но он же снайпер. Да я про кубик. Классный. Интересный факт. На самом деле компания Three после долгих обещаний выпустила другую фигурку Плунтер Бот Снайпер. Было это в июне 2012 года. Стоила фигурка $140 и была эксклюзивом для азиатского интернет-магазина BBICN. И у него тоже был помощник кубик. Нет, у данной фигурки компаньона не было. Вот. И вообще, люди после выхода Номов ожидали нечто более крутое в противогазе. Поэтому, возможно, данная фигурка не вызвала волны восторгов от фанатов. И? Ну и люди ждали более крутую версию для официального сайта Bombaland. И дождались. Данный сет вышел в апреле 2013 года по цене $155. Собственно, его мы сегодня и рассмотрим. А заодно и сравним с этой фигуркой. Отлично. А давай начнем с коробок. А давай. Коробка вытянутая, прямоугольная, по традиции Three из не очень плотного картона. На крышке по ее бокам нанесено изображение заснеженной ядерной пустоши с кубиком на переднем плане и замаскированным под кучу травы или, возможно, сугроб снайпером на заднем. Также на крышке присутствует логотип Three и линейки World War Robot. На обороте коробки производитель схематично изобразил винтовку нашего снайпера и добавил диалог между снайпером и, видимо, его куратором из штаба. Информация о компании предупреждения расположена на нижней стороне крышки. Коробка кубика также слегка вытянута вертикально, но в отличие от коробки снайпера открывается сверху. На лицевой стороне и по бокам присутствует увеличенный фрагмент арта с коробки снайпера с изображением самого кубика. На обороте карикатурно нарисован человечек с боеголовкой в руках. Имя кубика Сниппи также нанесено на одну из боковых сторон коробки. На крышке изображена снежинка, знак подразделения. Ну что, приступаем к распаковке? Да, давай ты его, я его. У нас один нож. Убери уже отсюда тесаки. По очереди. Я не шуршу. Красный звук. Не шуршу. Конечно, не шуршу. Ты аристократ. Шуршу — это имя кого-то другого. Мы видим плакат. Передадим в сторону. Скажем. Не влез. Какой-то он. Собственно, арт с коробки. Да. Здесь видно снайпера, которого не сразу можно заметить. А, так это снайпер? Да, Я ему, думаю, что это за куча такая. видимо, его компаньон. Да. А, ну да, он же снайпер. Его, в принципе, не должно быть видно. Плакатик что-то как-то сильно помятый. Непосредственно сама фигурка. Упакована в два блистера. Фигурка и винтовка, панамка и камуфляжный костюм. Это все навешивается. Да, это все на нее навешивается. Такого скотча не сдерживает. Собственно, камуфляж. Еще все это покажем на крупных планах. Винтовочка. Ноги хорошо гнутся легко. И панамка. А,
еще очки такие большие. Да, он немножко смешно смотрится в очках, но они, в принципе, снимаются. Без очок он тоже смешно смотрится. Без очков. Спасибо, Кэп. Ну, не так уж и смешно. Вот. Смена кистей к фигурке нет. Это не Панама. Ну да. Вот такая вот. Очки, кстати, можно закрепить на панаму сверху. Делает образ. Вот. Вот такая фигурка. Сейчас, я думаю, мы распакуем Зима, холода. одинокие дома. дома. Держи. Снайпера нашего. Обещал, что открою я. Хорошо, открою. Нет, давай. Кубик также упакован в блистер. Тоже без скотча. О, какой. О, звук милашки. Вот такой у нас кубик. Кстати, в доказательство темы ядерной зимы, вот видишь, кубик из снегоступа, чтобы не проваливаться в снег. Что, посмотрим все это на крупных планах? Да. Еще на коробке есть история, почему у кубика один глаз больше другого. Потому что он пробит. И об этом снайпер ведет разговор с одним из механиков Ротшильда, который приведен на второй части коробки. А, вот, собственно говоря. Да, мы обязательно приведем этот диалог. И вы его услышите Да. в русской версии. Крупные планы. Крупные планы. Фигурка одета в светло-серый камуфляжный костюм, состоящий из нижней рубашки, бронежилета, разгрузки, военных штанов, ботинок, перчаток, панамки и дополнительной маскировочной накидки. Все за исключением перчаток и ботинок выполнено из ткани. Обмундирование снайпера имеет множество кармашков, подсумков и кобуру для пистолета. Все они интерактивные. А вот ботинки полностью пластиковые. Видимо, на тот момент производители не заморачивались на изготовлении реалистичной обуви со шнурками. Из аксессуаров к костюму прилагаются очки, выполненные на хорошем уровне, но все же из пластика. Их можно надеть на голову фигурки, а также поверх панамки. Кстати, панама больше подошла бы в условиях тропических джунглей. Для зимы она, как нам показалось, холодновата. Оружия у Фрэнка немного. Огромная винтовка, обмотанная лоскутами камуфляжной ткани в тон костюму, и пистолет. Видимо, на случай, если до него все-таки добегут. Кроме сошек у винтовки больше подвижных деталей оружия не имеет. У фигурки 30 точек артикуляции, голова, руки и ноги сгибаются и поворачиваются без усилий. Высота Фрэнка 30,5 см. Фигурка выполнена в масштабе 1:6. Кубик Сниппи – самый милый член этой команды. Он является дроном поддержки, служит наводчиком глазами снайпера. Размер модели почти 13 см. Фигурка имеет 7 точек артикуляции. Чтобы Сниппи не проваливался в снег, ему вместо стандартных конечностей сделали снегоступы. На задней стенке у кубика есть щиток со знаком молнии, наверное, скрывающий провода и жизненно важные элементы Сниппи. Рядом с щитком круглая решетка от системы охлаждения с надписью «Держать в чистоте». На одном боку у него изображен тот самый карикатурный человечек с коробки, на другом знак подразделения «Снежинка», отпечатанная прямо поверх еще 2 щитков. Из этого же бока у него выходит выхлопная труба с интерактивной крышкой, выполненная из металла и предназначенная для обозначения позиции Сниппи путем выпускания через нее черных клубов дыма. Сверху на Сниппи располагается что-то вроде багажника для патронов.
Так как он дрон поддержки, в его обязанности дополнительно входит переноска патронтажа. Еще есть надпись, перевод или расшифровку которой мы не нашли. Если вы знаете, напишите в комментариях. Окрас кубика выполнен в бело-синих зимних цветах. Левый глаз сильно поврежден, и виной этому... Хотя послушайте сами. Кстати, Фрэнк, у твоего разведывательного дрона сильно поврежден глаз. Выглядит так, будто в него стреляли в упор. Ты можешь что-то рассказать об этом? О, будьте уверены, я могу. Черт, я сделал это. Все просто. Маленький засранец сидел там, передавая информацию с своих глаз. Ну, как обычно это бывает. И я, подумал, будет интересно послушать жужжание этого говнюка и его ебучем глазе. Я развернул его к себе, направил дуло в его левый глаз и нажал на спусковой крючок. Оу, хорошо. Фрэнк, хочешь ли ты рассказать еще что-нибудь до того, как наша сессия прервется? Да, черт возьми. Все мы знаем, что фиговины Ротшильда являются крутыми. Но, маленький засранец принял выстрел моей винтовки в глаз. Или датчик, или что там у него еще. Как чертов человек, только немного дрожи, облачко дыма, а затем он спросил, чем он еще может быть мне полезен. И я, влюбился. Снипи не просто кубик. Вы должны понимать, он мой брат. Брат, которого сбила машина, когда ему было 11. Но он каким-то образом смог вернуться в этот кубик. О, это великая война, воссоединяющая семьи. Я, люблю ее. А вы? Конечно, Фрэнк. Я тоже. Конец сессии. Смахивает на сумасшествие, не думаете? В чем же отличие Фрэнка от Пунтера? Помимо цвета одежды, камуфляжных накидок, оружия и кожи, у Пунтера они выполнены в черных и коричневых тонах, фигурки отличаются головами. У зимнего снайпера волосы подлиннее, из-под панамы их вполне видно. И нос пошире, да и вообще лицо более точеное с выраженными скулами. Летний снайпер имеет более округлое щекастое лицо и маленький курносый нос. Также у фигурки Пунтер-снайпера штаны к низу более потрепанные, чем у Фрэнка, а рукав у рубашки более короткий. Это, пожалуй, все отличия и сходства двух фигурок. Ну и, конечно, зимний снайпер имеет помощника Кубика, хоть и обращается с ним не по-человечески. А на сегодня у нас все. Ставьте лайк видео, не забывайте подписываться на канал, чтобы не пропустить дальнейшие выпуски. Рассказывайте о нас своим друзьям, а мы и дальше будем радовать вас невероятными фигурками. Пока!